Здравствуйте, дорогие подписчики моего канала. Вот, значит, очередной камин. Собираю, полочки поставил, портал. А на портале вот эти над колонной флянцы я приклеил, когда у меня портал еще лежал на столе. Вот так легче. А без этого мучились бы конкретно. Вот. Вот красивый камин получилось. Посмотрите своими глазами. Это работа моя. Вот. Все классно, отлично. Сейчас покажу, значит, как приклеить колонну. Смотрите. Приветствую вам. Растворитель. Обезжиривать будем сейчас. Вот. Колонна и место приклейки. Вот. Не должна быть жирным, потому что мы постоянно трогаем. Жир выделяется с кожи. Вот. Остается на камне. За это обязательно обезжириваем. Вот. Герметик. Приклеиваем колонна на портале. Вот сразу вид изменился. А без колонны, согласитесь, что вид не очень был. С колонной уже совсем другой вид. Сейчас поставлю второй колонна, уже будет отлично вообще. То, что вы хотели. После, значит, мы будем исполнять верхнюю часть. Явно просит над камином. Значит, вот видно, кирпич где открыто. Там явно просит. Значит, там будем добавить тоже. Потом. Вот, значит, либо сделаем мы, либо сделают другие. Венецианный какой-то там. Вот. Это значит у нас мрамор крем. Кремовый цвет. Второй зеленый. Вот. Зеленый тоже смотрится очень классный. Да, скажу, это мрамор. Оба порода мраморы. Ладно, начнем второй колонна. Обезжириваем обязательно. И колонна, и портал. Оба места будем обезжиривать обязательно. Если выполняете такую работу, то основание, где должна быть герметик, обязательно нужно обезжиривать. Это будет служить долгий, вечно, скажу, как знаю, ну, очень долго будет, то есть вечного ничего нету, но очень долго так будет приклеиваться. Настолько я знаю, сколько приклеивали, никогда не отклеивался еще. Вот, смотрите, какой очень красивый вид. Всем удачи!